один из самых известных литературных вызовов в истории, когда издатель попросил доктора Зюса написать книгу, состоящую всего из 50 слов. Ну, конечно же, это сложная задача, но ему весьма далеко до Эрнеста Винсента Райта, который бросил вызов самому себе, пообещав написать роман в 50 тысяч слов, не используя при этом буквы «Е». И, как вы уже догадались, это ему удалось. В итоге получился роман «Гэтсби». Он повествует о человеке с этим именем, который пытается спасти свой город при участии молодежной группы. Конечно, это не великий Гэтсби, но чего можно ожидать от самостоятельной, изданной книги с таким безумно жестким ограничением? Для завершения работы Райту потребовалось почти 6 месяцев. Во введении он пишет, как решал многочисленные проблемы, которые возникали у него в процессе этой работы. Одна из самых больших трудностей заключалась в замене местоимений. Сложно написать даже одно предложение, не говоря уже о романе, без слов «он», «она», «ее» и тому подобных. А в английском во всех местоимениях присутствует буква «е». Кроме того, он был вынужден найти способы обойти использование слов в прошедшем времени, которые в английском обычно заканчиваются на «ед». Так что, как вы можете себе представить, насколько это было непростой задачей. Тем не менее, Райт сумел сочинить произведение в 50 110 слов с полноценным сюжетом. Его книга стала одной из самых успешных липограмм в истории письма. В 1939 году Райт опубликовал ее самостоятельно. Ну и, как почти что любому самостоятельно изданному роману, «Гэтсби» не уделили много внимания. И даже те, кто купил эту книгу, в первую очередь восприняли ее как какой-то трюк. Роман прочитали в основном те, кто хотел проверить его на наличие каких-либо промахов или подвохов, поскольку были убеждены, что без них обойтись никак не могло. Сейчас весь роман доступен в интернете, его можно прочитать бесплатно, так как в 1968 году он стал общественным достоянием. И это большая удача, поскольку склад, где лежало большинство копий, сгорел. С тех пор оставшиеся экземпляры романа стали большой редкостью, и каждый из них оценивается в $1000. В заключение стоит сказать, что этот роман по-настоящему впечатляющее достижение. Он был написан в жанре липограммы, такого приема, когда автор сознательно избегает использовать в тексте какую-нибудь букву. Писать липограмму для букв Z, X или Q достаточно легко, ведь они не так часто встречаются в словах. А вот создать липограмму для наиболее часто используемых английских букв, таких как Т, Е или А, на самом деле трудно. В частности, буква «Е» используется в более 11% всех слов Оксфордского словаря.